остаются обычно с теми, кого хочется украшать. Ставить на золотой пьедестал и дорисовывать крылья. Стой и смотри, как торжественно, тихо и не спеша я тебя покрываю ладаном мира и звездной пылью. После разбитых розовых стекол останется слепота. А может быть, именно эта боль учит видеть по-настоящему? Кто-то сказал когда-то: в глазах смотрящего красота. Знать было только, такой планете приставлен этот смотрящий. Но если забыть о привычках прятаться за слова, играть в философию, каламбурить и подтасовывать смыслы, останется только, что есть любовь, которая вечно права. И пусть. А я буду тебя украшать и дорисовывать мысленно.